Я же абсолютно ничего о вас не знаю. Он художник, а я баба-мент. Зачем ему такая? Слушайте, а где статуя? Надо искать. Вуаля. Шикарно. Под нами целый район тоннелями изрыт. Интересно, куда он ведет? Вы задержаны по подозрению в краже в особо крупном размере. Это шутка? Ой, держите свою красавицу, осторожно, только головку придерживайте. Хорошо. Спасибо. Вадим Валерьевич, вот номер поликлиники, и тут памятка для мамы. Для вас, как ухаживать. А это документы в ЗАГС. Спасибо. Положите, пожалуйста, в сумку. Конечно. Вы няню нашли? Нет еще. Ну как же, ее сегодня нужно купать. Ничего, я справлюсь. До свидания. До свидания. Ну что такое? Уже все остыло. Где его носят? На работе. Весь год дома сидела, а как у жены день рождения, так сразу на работу потянула. Павлик, а мы тебя ждем. Пап, ты мне обещал новый телефон. У меня стекло разбилось. Викуль, давай мы с тобой потом об этом поговорим. А я пока маму поздравлю. Смотри, какая она у нас красавица. А я пойду разогрею. Все в порядке? Да, Наташ, все у нас будет хорошо. Вик, иди бабушке помоги. Давай. Так, рассказывай, что случилось. Наташ, я все деньги потерял. Меня обманули. Подсунули какую-то левую технику, я не смог ее перепродать. Теперь долг очень большой. Должен был идти к кредитору, просить, чтобы подождал хотя бы неделю. А я не могу. Как себе представлю его рожу, так ноги сами не идут. Кому ты должен? Вадику Портнову. Да ты его не знаешь, мы в университете вместе учились. Наташ, я у тебя неудачник. Нет, даже думать не смей. Я пойду к этому твоему Портнову и попрошу у него об отсрочке. Все у нас будет хорошо, мы справимся. Мам, пап, чего вы? Павлик, опять все остынет. Да, мам, сейчас идем. О, какой стул у нас красивый. А давайте шампанского за маму. Значит, это можно считать успехом? Тогда за успех. За успех. Скажите, когда вы начнете клинические испытания? Но я пока об этом не думал. Это же только компьютерный анализ. Разумеется, мы можем назвать это первым успешным этапом, но нет внятной картины побочных эффектов, и далее, как вы справедливо заметили, необходимы клинические испытания.
Вадик, ну тут нельзя торопиться. Речь же идет о людях. А Лилечка абсолютно права. Лиля, будь добра, оставь нас на минуту. Хорошо. Я скоро вернусь. Послушайте, у нас с вами очень жесткие договоренности по срокам. Я думаю, эти договоренности надо соблюдать. Ларкин, принеси, пожалуйста, договор. Я хочу, чтобы профессор освежил сроки исполнения договора в памяти. Конечно. Скажите, это лекарство ваше? Оно действительно существует? Ну, хватит, не сейчас. Ну ладно тебе. Никто не увидит. Но я сказала же, не сейчас. Ты зря на него теряешь время. Ну, смотри, у тебя уже морщинки появились. Молодость проходит, а Портнов никак не женится. Знаешь, тут было полно претенденток до тебя. Я боюсь, будут и после. Он на мне женится, вот увидишь. А тебе, Ларкин, надо еще потренироваться. Не дотягиваешь ты до нужной мне весовой категории. Тренируйся, не теряй время. Молодость-то проходит. Да, проходит. Разумеется, я не разбираюсь в финансах. По правде говоря, ничего в этом не понимаю. Но я могу догадываться, во что вам это все обходится. И если в результате вместо лекарства мы получим яд, вряд ли это вас устроит. И вот еще что. Пожалуйста, не надо на меня давить. Вадим Валерьевич, там женщина у ворот. Хочет вас видеть. Что-то срочное. Спасибо. Угу. Хорошо работайте. Давить на вас не буду. О деньгах не беспокойтесь. Если потребуется, звоните Ларкину напрямую. Хорошо? Я жду результата. Здравствуйте. Я, наверное, не вовремя, вы заняты? Я всегда занят. Чем могу быть полезен? Мой муж должен вам денег. Должен, пусть отдает. Вы понимаете, мы в отчаянной ситуации. Не вы одни. Скажите, а ваш муж вас всегда посылает кредиторам, чтобы их разжалобить? Да нет, я не хочу никого разжалобить. Я всего лишь прошу об отсрочке. Это не в моих правилах. Передайте мужу, если он задержится с выплатой долга, я подам на него в суд. Это ясно? Как зовут вашего мужа? Павел Бельков. Павел Бельков много должен. Ну, может быть, у вас есть какая-то работа? Да я предлагал ему, он отказался. Сказал, у него собственный бизнес. Чем занимаетесь вы? Я преподаю французский в школе. Ну, в школе много не заработаешь. Ладно, давайте договоримся так. Вы переведете для меня несколько документов с французского, а я подожду с деньгами. Согласны? У меня нет выбора. Отлично. Завтра в 9. Привет, мам. Привет. Где папа? Спит. У него голова разболелась. Как настроение? Отлично. Мам, я тут телефон нашла, недорогой. Вот, смотри.
Вик, давай не сейчас. Понятно. Ничего не будет. Как всегда. Меня бомжом обзывают, а ты зарабатываешь прилично. Вам для меня всего жалко. У нас долги отдавать надо. Так, давайте в свою комнату. О, прискакала. Где бегаешь? Да по делам. Давайте прочитаем. Ой, ничего не вижу. Так это не то лекарство. Это вам еще в прошлом году прописывали. Ну, это старое. Я срок годности смотрела. А новое очень дорогое. У вас же... У тебя отпуск, собираетесь вы на море. Да мы решили тут отдохнуть. Не поедем. Ну, если денег нет. У меня же пенсия. Ну, маловато, конечно. Ну, что-то. Вы пенсию не трогайте. Пусть лежит. На операцию останется. Обойдусь без операции. Не ослепну, поди. Да и не хватит пенсии на нее. Добавим. У вас Павел деньги просил? Дали? Не дала. Знаешь, как нехорошо на сердце. Хоть и для сына пожалела. И не давайте. Паш. Он дал отсрочку. Насколько? Ну, ты же сказал, тебе неделя нужна. На неделю. Отлично. Паш, давай ты устроишься на постоянную работу. На любую. Ну, чуть-чуть дела поправим, операцию бабушке сделаем. Вику надо приодеть. В сентябре же в школу. Долги за коммуналку. А потом опять попробуешь открыть свое дело, как хотел. А ты портного видела? Вот мне приходится к таким на работу наниматься. Больше некуда. А я устал на них батрачить, ты понимаешь? Ну, что нам делать? Долги надо отдавать. Да я отдам. Я уже все решил. Все, и Вику приоденем, и бабушке операцию сделаем. Я там кое-что перекупил по дешевке. Осталось только продать. Ты что, мою кредитку взял? Ну, взял. Ну, а что ты переживаешь-то? Если Портнов подождет недельку-другую, все, выкрутимся. Да, конечно. Только за эту недельку мне у него отрабатывать придется. Что значит отрабатывать? Успокойся. Надо что-то там с французского переводить. Поэтому батрачить буду я, а не ты. Откройте. Вадик, я пойду рубашки менять. Тебе какую в итоге оставить? Эту? Да. Или эту? Давай это. Тебе все равно? Реши сама. Меня Ларкин в магазин отвезет. Пусть отвозит. Анна Ивановна, будьте добры, объясните правила пребывания в доме. Здравствуйте. Здравствуйте. Запоминайте. Входите, переобувайтесь тут. Вот тапки. Дальше в обуви входить нельзя. Если вдруг заболеете, не приходите вообще. Даже если ничего серьезного, не приходите. И никогда не поднимайтесь на второй этаж. Никогда. Понятно? Понятно, только я ненадолго, всего на один день. Это не важно. Руки будете мыть там, кухня там, кабинет портного там. Спасибо. Да-да. Можно? Да, заходите. Жена Белькова пришла отдавать долг мужа. Вам говорили, что вы очень красивая? Нет, не бойтесь, я не заигрываю. Я просто констатирую факт. Сейчас, секунду. Вот. Мой партнер француз, письма на французском языке.
Я перевожу с помощью автоматического переводчика, но возникают некоторые сложности. Вы торгуете дохлой рыбой. Я не торгую рыбой, тем более дохлой. Я торгую лекарствами. Подойдите сюда. Vous vendez du poisson mort. Вы лукавите. Ну, а как? Я как раз хотел нанять переводчика, а тут вы подвернулись. Присядьте, посмотрите повнимательнее. А здесь много. Научные термины. Может, вы перешлете мне на почту, я займусь этим дома? Нет, это невозможно. Рабочая переписка. Я вас торопить не буду. Работайте столько дней, сколько надо. А сейчас мне надо ехать, извините. Если сделаете работу быстро и хорошо, я дам отсрочку и скидку в 10% от суммы долга. Это хорошее предложение. Домработницу Анну Ивановну знаете, она в доме. Все, что нужно, спрашивайте у нее. Спасибо, что подвез. Подожди. А в этой клинике центр репродукции, да? Да. Ну как я сам не догадался. Думаешь, появится ребенок, Вадик сразу побежит в ЗАГС. Не оригинально, конечно, но может сработать. Тебе самой не противно так за мужиком бегать? Дим, ну откуда ты знаешь? Может быть, я его люблю? Не, Лиль, ты не его любишь, ты любишь деньги. Жаль, мы подходим друг к другу. Ты себя переоцениваешь. Да, сейчас мы с вами пройдем. Ну что, пойдем в парк поговорим? Лиля, я тебя не обрадую. Говори. С ребенком ничего не получится. Ты только не расстраивайся. Примерно 10% женщин… Господи, ну неужели нельзя что-то сделать? Ну как-то это лечится? Это никак не лечится, это врожденное. Во всем остальном ты абсолютно здорова. Но ребенка у тебя не может быть. Ну никак. Никаким образом. Что ж такое-то? Послушай, но он же богатый человек. Усыновите ребенка. Сейчас есть много агентств. Тебе из любой страны привезут на выбор, какого хочешь. Выбирают и пол, и цвет глаз. Точно будет здоровый. Тогда же выгоднее. Когда сама рожаешь, всякое может случиться. Бог знает, что в итоге получится, а так с гарантией. Это не то. Ему нужен именно мой ребенок, понимаешь? Только мой. И только ребенок, потому что я ему не нужна. Ну, если нужен ребенок, нужна и мать. По-другому не бывает. Это не в нашем случае. Ладно, Таня, спасибо за помощь. Я тебе деньги переведу. Ну, не убивайся ты так. Может быть, мы еще придумаем что-нибудь. Танечка, придумай, пожалуйста. Я тебя отблагодарю. Вы еще долго? Уже ухожу. И Вадим Валерьевич не любит, когда трогают его личные вещи. Извините, больше не буду. Тем более фотографию его покойной жены. Ее даже Лилечка не трогает. А они с ней были родные сестры. Извините, я не знала, что у вас все так строго. Если хотите у нас работать, то будьте добры, соблюдайте правила. Я не хочу у вас работать. А чего это вы мне улыбаетесь? Рада тебя видеть. У меня дочка чуть постарше. Ей 10. Она в 5 класс перешла. Мне тоже 10. Просто младше выгляжу. Но папа говорит, это не страшно, пройдет. А вы теперь у папы работаете? Похоже на то. А ваша дочка, как ее зовут? Вика. А она, Вика, ходит в школу? Ну, сейчас каникулы, но вообще, конечно, ходит. Там, наверное, все ужасно шалят. Бывает.
Особенно мальчишки? Точно. Я видела мальчишек. Они с папиным сотрудником приходили, но они не шалили. Софья, закрой окно. Нельзя разговаривать с ней через окно у нас. У вас с этим строго, я знаю. До свидания. До свидания. Наташ? Привет. Наташенька, привет. У меня получилось. Что получилось? Вот твоя карта. Ну что, теперь я сотрудничаю с банком Суперинвест. Ты даже себе не представляешь, какие они замечательные ребята. Здорово. Расплатишься с Портновым? Да, на следующей неделе. Достал он тебя? Да не особо, но общаться как-то не тянет. Прости меня. Больше никогда такое не повторится, я тебе обещаю. У нас все будет хорошо. У нас все будет очень хорошо. У меня для тебя сюрприз. Какой сюрприз? Хороший. Глаза закрой. Закрой. Не подсматривай, пойдем. Прошу. Наташ. Ого. А мы тебя ждали. Мам, смотри, новый телефон папа наконец-то подарил. Дай мамочке поесть. Садись, милая. Ешь, я сейчас. Пашка-то наша разбогател. Теперь к морю тебя отвезет. А мне грозился операцию оплатить. Викуля, отвлекись от телефона, сбегай и принеси маме сок. Ну, пап. Вика! Позвоню Портнову, скажу, чтобы искал себе нового переводчика. Все, тебе там делать больше нечего. Но он тебе 10% долга скинет. Ну и что? Я ему все отдам. Тоже мне унижаться еще. Пускай теперь подавится. Да я уже взялась. Наташенька, не надо связываться с ним. Мы когда в университете учились, Портнов, он как серая мышь был. Его не видно, не слышно. Это теперь вот он всех растолкал. Ларкин. Тот был звезда, спортсмен. От него с ума все девчонки сходили. А теперь бегает за Портновым, как собачонка хвостом виляет. Ну, смотреть противно. Пап, тут у тебя какая-то женщина. Острая морковка. Я говорил мой телефон не брать. Да, Любовь Петровна. Конечно. Да, буду. Надо бежать. Так поздно. Ну, работа сама. Понимаешь? Алло, да. Таня, если это получится, если ты мне поможешь, я заплачу любую сумму. Деньги есть. Дело не в деньгах. Ты же понимаешь, что это будет не твой ребенок. Это будет его ребенок и той женщины, которая согласится. Ну, ему-то это знать не обязательно. Пусть думает, что мой. Пусть думает, что это суррогатная мать. Да там куча юридических заморочек. Не говоря уже о том, что с этими мамочками никогда не угадаешь. Бывает, на такое нарвешься. Таня, мы найдем какую-то хорошую кандидатуру. Да Портнов не будет влезать в подробности, ему это в голову не придет. Добрый день. Добрый. Как успехи? Оказалось, ничего сложного, завтра закончу. Вы большой молодец. Быстро работаете. Если будете не против, я могу к вам обращаться? Это моя дочь София. Это я уже поняла. Я просто опасаюсь за ее здоровье. Это тоже я поняла. Но мне кажется, она одинока, к сожалению. Ладно, пойду поработаю.
Не буду вам мешать. Кноп, я скоро вернусь. Не грусти и не скучай. Хорошо, пап. Я люблю тебя. И я тебя. Здравствуйте. Здравствуйте. Анна Ивановна ушла в магазин, никого нету. Понятно. Только не поднимайтесь, пожалуйста, для меня это опасно. Нет, что ты. Мне даже котенка не дают завести. Говорят, сразу заразу принесет. А вы кем на самом деле работаете? Я учительница в школе. По какому уроку? Преподаю французский. Я знаю французский. Правда? Ну, только не весь, одну песню. Спеть? Давай. Savez-vous planter les choux à la mode, savez-vous planter les choux à la mode de chez nous. Какая ты молодец. А что здесь происходит? Ты с ума сошла? А ну-ка немедленно в свою комнату. Второй этаж закрыт. Но я же не поднимаюсь. У вас здесь, кажется, была работа. Лилечка, не стоит, ничего страшного. Это моя племянница, и мне не наплевать. Идите, занимайтесь тем, за что вам платят. Идите. Зачем вы пришли? Софья, дорогая. Нет, пожалуйста, нет, не надо. Я не хочу. Не надо, я тебя ненавижу. Уйди, я не хочу. Александр Никитич просто возьмет у тебя кровь. Ничего страшного. Не надо, я от вас от всех устала, я устала. Чего, пожалуйста, не надо. Ну что за истерик? Успокойся, Девочка, нужно просто расслабиться. Нет. Расслабься. Вот, Нет. Вот такой вот маленький комарик. Нет, я не хочу. Ничего страшного. Вот так вот, хорошо. Так, и когда будут готовы результаты? Ваш анализ готов. Сонечкин будет сегодня. Получается, если я подхожу? Лилечка, вы не подходите. Возможно, ваш ребенок. Я обо всем напишу в заключении. Но давить на портного я не собираюсь. Не, давить ни на кого не надо. Вы, главное, заключение пришлите мне. Я не стану ничего скрывать от Вадима Валерьевича. У меня появились кое-какие сомнения. Какие сомнения? Пока не знаю. Я должен кое-что перепроверить. Возможно, в вашем ребенке не будет необходимости. Я вам все сообщу. Здравствуйте. Здравствуйте. А что вы здесь делаете? Небольшой анализ. Внеплановый? Да, Вадик, это для Софьи. Ну, надо же мониторить кровь и… Хорошо. Кнопа, я вернулся. Ты обещал, что ты быстро вернешься. А тебя долго не было. Кнопочка, прости, я старался как можно быстрее. А уколы делать надо. Пойми, это твое здоровье. А раз так, тогда я хочу учить французский. Хорошо. Прекрасно. Найдем носителя, будешь заниматься по скайпу. Нет, я не хочу носителей, не хочу скайп. Я хочу вживую, и у меня уже есть учительница. Синхронные переводчики берут за час 6 тысяч. Я предлагаю вам 8. Согласны? Я беру 1,5. Отлично. Завтра в 9. Текст отправлю папе на почту, нужно будет распечатать. Но учти, я очень строгая. И зовут меня Наталья Михайловна. Здорово. До свидания. До свидания. До свидания, Наталья Михайловна. Je m'appelle Sophie. Пап, Да, Кноп. а ты точно все распечатал?
Да, все, что она прислала, я распечатал. 2 листочка ей и мне, да? 1 листочек тебе, 1 листочек ей, как ты говорила. Пап. Да. Почему учительница не идет? Сейчас без 7 минут 9. Она должна прийти ровно в 9. Папа, вдруг она не придет? Да нет, придет, куда она денется. Папа, она идет. Давай ей листочек. Прошу. Здравствуйте. Здравствуйте, Наталья Михайловна. Вот, как вы просили, я распечатал. Большое спасибо, но это только для Софьи. У меня учебники вот такие. Купите потом, если она не раздумает. Нет, она не раздумает. Хорошо, сегодня закажу на сайте, завтра они будут. Я буду приходить 2 раза в неделю, во вторник и в пятницу. Может быть, хотите кофе? Здрасте. Нет, спасибо, мне пора работать. Хорошо, тогда проходите, Наталья Михайловна, проходите. Проходите, Наталья Михайловна. О, такого еще не было. Алло, Григоришин, а что с заключением? Когда оно будет готово? Нет, вы не понимаете, этого теперь уже ничего не нужно. Инвестиции в исследования оказались совершенно бессмысленными. Это доказывают результаты последних анализов. Александр Никитич, тут у нас подскочила дезоксиновая кислота. Надо... Подожди. Нет, я не буду ничего писать. Это совершенно бессмысленно. Никаких заключений уже не нужно. Я сам все расскажу Портнову. Мне просто нужно собраться с духом, прийти в себя, и я постараюсь ему все объяснить. До завтра. Бедный ребенок. А что такое? С Григоришиным что случилось? Сам не свой несет околесицу. Так, очень хорошо. Давай еще разочек. Bonjour. Bonjour, je m'appelle Sophie. Je 10 ans. 10 ans. Как 10 ans. Да, немножко в носик. Je или je? Je. И губки старайся, да, вот здесь Je у нас 10 звук. ans. Je 10 ans. Без S. 10 ans. 10 ans. Угу. И старайся, чтобы звук у нас, да, помнишь, я тебе говорила, он у нас вот здесь вот, да, вот так вот они говорят. Bonjour, je m'appelle Sophie. Прошу прощения, забыл звук отключить. Ага. Bonjour, je m'appelle Sophie. Je 10 ans. Хорошо. Еще раз. О, Господи, простите, пожалуйста. Давай, ну-ка, тихо. Все. Продолжайте. Черт. Григоришин трубку не берет. У вас с финансами все в порядке? Вадик про какую-то проверку говорил. Ну да, он хотел провести аудит, прежде чем новые средства приводить. Ну там 100% все в порядке. Слушай, может что-то с Софьей, эти ваши анализы? Пожалуйста, вспомни конкретно, что он тебе говорил. Я вообще ничего не поняла. Он сказал, что нужно важное что-то рассказать Вадику, что заключение уже не нужно, что все стало неважно. Эти ученые, знаешь, они не в себе. Кольцо! Что кольцо? Кольцо пропало, которое мне Вадик на Новый год подарил. Лиль, сунула куда-нибудь, потом найдешь. Я такими вещами не раскидываюсь. Ну все. Выучи к пятнице то, что я тебе отметила. Спасибо, Наталья Михайловна. До свидания. До свидания, ты большая молодец. Спасибо. Давайте я вас провожу. Воровка. Вадик, она украла кольцо, которое ты подарил мне на Новый год. Что за чушь ты несешь? Я тебе говорю, кроме нее здесь никто по дому не шастает. В прошлом месяце у тебя пропал кулон. Выяснилось, что ты его потеряла. Да, кулон я потеряла. А кольцо она украла, потому что она ходит где не надо. Я тебе сразу сказала, что ей доверять нельзя. Ты уши развесил. Думаешь, я не вижу?
А я сейчас докажу. Оно в сумке. Да вы что Сейчас творите? кольцо в сумке. Что делаешь, а? Тебе не стыдно? Извините. Ну-ка, пойдем. Иди сюда. Какой кошмар. До свидания. Ты что творишь, Лиля, а? А ты что творишь? Ты думаешь, я буду просто смотреть, как ты крутишься вокруг этой воровки? Почему я должна отдать ей свое кольцо? Да потому что она его не брала, и ты это знаешь. Ты знаешь что, Лиля? Ты лучше подумай о том, как нам мирно расстаться. А то, что ты Олина сестра, это не значит, что я лишу свою дочь того, в чем она нуждается, ясно? Где ты была? Нас выгнали из квартиры. Как выгнали? Кто? Судебные приставы. Мария Федоровна, вы как? Ну все. Ничего. Где папа? Его сейчас убьют. Где он? В квартире разговаривает с этими бандитами. А ты ходишь где-то. Открывай, говорю. Не выйду я. Выходи. Не выйду, это моя квартира. Здравствуйте. А что тут происходит? Я сейчас полицию вызову. Уже вызвали. Эта квартира теперь принадлежит банку. Ничего не понимаю. Какому банку? Суперинвестбанку. Вы Белькова? Да. Ваш муж взял кредит под залог под квартиру. По договору вся сумма плюс проценты должны были оплачены в течение недели. Какой недели читал я договор? Ну что вы Квартира говорите? находится в залоге. Мы долго ждали. Сколько можно? Паш, это правда? Ну, частично. Снова здравствуйте. А вы тут как? Я бывал здесь. Мы же с Павлом однокурсники. Отмечали день рождения нашей сокурсницы Кати. Вы, Катя, Тамары, на филфаке училась. Да, действительно, Тамара симпатичная была девушка. Моя визитка. Являюсь соучредителем вашего банка. Предложение, давайте с вами пройдем на кухню и там поговорим тет-а-тет. Спрячься. Разберемся. Мам, ну чего ты, ну? Мам, ну ты чего, да все нормально, ну, да я все уладил, все решили. Так, ну, держи свою обезьяну, давай. Наташа, ну вот, видишь, все уладил, все хорошо. Давайте домой. Пойдем, мам, ну, всякое бывает. Ну, пришли, шумят, им все объяснили. Спасибо вам. Пожалуйста. На самом деле я приехал извиниться. Вы простите, но Лиля, она очень ревнивая. Наверное, она вас любит. Она хочет выйти замуж. Она думает, что это выгодно. Пожалуйста, давайте не будем обращать на нее внимания. А вот Софии вы очень нужны. Даже не знаю, если я причиняю такое беспокойство. Ваша дочь очень искренний, общительный ребенок, и я уверена, что она без труда подружится с любым учителем. Просто вам нужно ей позволить. У моей дочери очень тяжелый диагноз. И, как говорят врачи, смерть можно только отсрочить. Простите, что говорю вам об этом.
Я вложил деньги в производство лекарства. Я надеюсь, что им удастся его создать. А пока что... Пока мы с Кнопкой ждем его. И, надеюсь, дождемся. Но это время, и это ненормально. А вы нормальные. Я прошу вас, пожалуйста, назначьте любую сумму за урок. Любую. Я оплачу. 1,5 за час. До пятницы. До пятницы. Да, я все обдумал, но я не могу на это пойти. Нет, я должен рассказать всю правду. Нет, не могу. Извини. Всего доброго. Bonjour, je m'appelle Sophie, j'ai 10 ans. Quel est votre nom? Je m'appelle Наталья Михайловна. Vous vous appelez Наталья Михайловна? Oui. Bonjour, papa. Comment est-ce que tu t'appelles? Что она сказала? Как тебя зовут? Вадим Валерьевич. Нет. Bonjour, je m'appelle Vadim. Бонжур. Je m'appelle Вадим Валерьевич. Хорошо, тогда... Comment ça va? Какая сова? Вадим. Да. До тебя не могу дозвониться. Я выключил телефон, в чем дело? Mon père vit à Moscou. Это из полиции. И что? Григоришина нашли мертвым. Наташа vit à Moscou. Ours Mimi vit à Moscou. Très bien. Merci. Все, заканчивайте и уходите. У нас горе. Умер врач Софьи. Вадик, Выйди. Выйди, мне нужно побыть одному. у меня к тебе деловое предложение. Непонятно, найдутся теперь лекарства или нет. Но перед смертью Григоришин пришел к заключению, что может помочь пересадка костного мозга. Нам нужен подходящий донор. Так я могу быть этим донором, я же сестра Сониной мамы. Получается, что мой ребенок, наш с тобой ребенок, он может спасти и твою дочь. Это хорошая идея. Я готов попробовать. Только есть проблема, я не могу рожать детей. Если ты не можешь рожать детей, то какого черта мы с тобой это обсуждаем? Послушай меня. Нашего с тобой ребенка родит другая женщина. Суррогатная мать. Это будет наш ребенок, только родит его другая. Но это что-то типа инкубации, понимаешь? Я знаю, что такое суррогатное материнство. А где она будет жить? Ты не узнаешь, где она живет, и, если хочешь, даже кто она такая. Я ничего не хочу не знать. Что я должен взамен? Ребенку нужен будет отец. Ты на мне женишься, конечно же, нам нужно будет заключить брачный договор, вдруг с тобой что-то случится. Что мне тогда делать? Хорошо, я согласен. Завтра распишемся.
начинается с запрещенной музыки. Сборища, вечеринки, наркотики, ну и растление малолетних. Подсудимое, обвинение вам понятно? Обвинение мне понятно, гражданин судья, но я не виновен. Нужно будет все аккуратненько сделать, соблюсти все формальности. Главное, чтобы никакого шанса на апелляцию. В этом ты у меня мастер. Если мы ошибемся, то маньяк будет на свободе. А можем расстрелять невиновного. Вот и выбирай. Принимайте решение. Я на вас не давлю, и свою точку зрения я не навязываю.